Добрый день, дорогие товарищи. Смотрите, с какого необычного ракурса мы начинаем нашу весну походную. Новая деревня. У нас вернулась зима по температуре, но тем не менее мы решили выбраться поснимать. Смотрите, вот новая деревня заброшенная. Кстати, какой-то вон постройка развалившаяся. Надо туда сходить. Я, собственно говоря, стою на вышке. Это вообще полный постапокалипсис, конечно. Знаете, безумный Макс. Дороги ярости. Вот это вот оттуда. Ну и отсюда вид тоже. Как после ядерной войны. Все желтое, все заброшенное. Будем очень надеяться, что нам это все-таки не грозит в ближайшее время. Поэтому сейчас идем в эту заброшенную деревню. Тут есть несколько домов, которые интересны с точки зрения того, что там можно поснимать, нам рассказали. Поэтому объявляем новый выездной сезон. 2022 года с каналом Фантасмагория официально открытым. Так что поехали. Вон классный дом я вижу отсюда уже. Вон он. Шикарный. Видно заброшенный давно-давно. Сейчас мы туда пойдем. Все. Переключаемся уже туда. А вы пока готовьте что-нибудь вкусненькое первый получается дом, который нашли заброшенный, но он совсем уже его разграбили основательно тут. Ничего практически не осталось. Вот, поэтому смотрим сейчас. Гостюб попробуем использовать. Возможно, что-то удастся заснять на него. Ну, вот тут как-то так, как будто в спешке Убегали люди, побросали вещи, не знаю даже. Видите, все брошено. Домик маленький, одна комната. И кухня вот та, которая совсем уже разбита. А вещи какие-то висят. Ну, вот такое ощущение, что люди просто сбежали. А по причине чего неизвестно. как будто в стену что-то постучало его просто четкий такой звук стук был вот тут вход вот это тут кухня видите мы ну уже все все уже что можно было разграбили вилки ложки поварешки трубка да курительная трубка раритет классно выглядит на самом деле прямо старина старина да ну, вот сейчас гостюбом снимем попробуем и пойдем дальше что это первый такой встреченный заброшенный дом здесь в этой деревне. Сейчас пойдем. Тут даже уже крыша проломилась. Сейчас пойдем искать им именно те дома, про которые нам писали, что в них слышат что-то. замок, смотрите, в полу. Прямо как сейфовый. И подвал, наверное, метра три. Его взломали. Но туда мы точно сейчас никак не спустимся. Только снимем, что там есть. Ну там на самом деле можно было прятаться, наверное, прям как в бомбоубежище. Конечно. Да, тут крыша тоже чердак, чердак, но мы туда тоже не залезем. Собака. Что там? Что-то... Сейчас посмотрим, зашумело. Только уходить собирались, что-то зашумело. Держи его в камеру, я туда не залезу. Держи камеру, я буду светить. никого ничего нету ни с что может быть ну по крайней мере живых. Да? да? просто даже всех существ которые возможно но звук такой был как стук ну, далеко далеко как бы от нас посмотри что наверху ну вот на чердак ты просто руку вытягивай с камеры и поворачивай Высволь. Ты сам не смотри, потом на записи посмотрим. По кругу проведи. Может что-то интересное снимется. Потом, да? потом посмотрим, что ну, что Потом посмотрим его. его. При монтаже. Пойдемте дальше.